BMW пятерочка Е60, 3 литра М54. Приехала немножко стучавшая. Взяли в работу. Двигатель уже у нас вытянут полностью. Сейчас фиксируем гидротрансформатор, подвешиваем коробку и машину на стоянку. Двигатель у нас вот он вышел, как всегда, полностью. Снят только впуск для зацепа за штатное место серьги вот этой вот. Все, сейчас поднимаем, ставим его на стапель и раскручиваем, смотрим причины. BMW двигатель снятый, еще раз показываю. Вот это вот состояние масляного корпуса, масляного фильтра стакана масляного. Вот так вот все, когда вот здесь вот течет. Сейчас заклеили, чтобы туда песок не попадал, лишняя грязь. Вот это все вот так вот растекается. Это вот со стакана сходит. И так всегда. Вот это переуплотнятельно. Да, в машине 300 тысяч, да, за 300 тысяч потекло, но по сути всегда они приходят с текущими масляными стаканами. И заметьте, когда мотор он наклонен, он стоит так под наклоном, когда сюда истекает масло, оно начинает раздаваться по периметру поддона. Все меняют прокладки поддона и потом удивляются, что они текут. Это не прокладка течет, это течет масляный стакан и начинает раздаваться по полостям вокруг поддона. Крышка от двигателя М54, это BMW E60. Она вся коловая, прокладки коловые. Наблюдаем центральные кольца. Наблюдаем здесь. Все стоит на месте, здесь на месте, здесь на месте. Наблюдаем сюда. Вот как снята у нас крышка. И вот на прокладка кольцо. Вот оно. Оно мимо было вот так одето. Вот видно очень хорошо. Тут замято под болт. И крышка треснута. Крышка это работать не будет. Крышки пиздец. Клеить ее бесполезно. Крышку надо искать бушку. Вот она, трещина. Это вот последнее гнездо. Вот оно поэтому лопнуло, потому что зажималось, прожималось мимо шайбы упорной. Это болезнь этих крышек. То есть не болезнь крышек как таковых, а болезнь кривых рук. И вот здесь. Поэтому здесь все в масле. Иначе быть не могло. Вот так вот прокладка смещена. Кто-то так закрутил мимо упорной шайбы. Здесь внутри упорная шайба. Вот она. Вот. И вот. Деформированная крышка. Поддон. Что могу показать? Пока стружки здесь особо нету. В маслоприемник не пришла. Вот он. Вот. Но здесь уже есть. Здесь вот прокладки, куски прокладок каких-то вон валяются. И стружка. Вот он, даже лист у нас. Здесь вот. Вот он лист. Это стружки лист. Сейчас попробую его сдвинуть. Не, его поднять не могу. Вот он. Вот он. Это лист съеденного вкладыша. Стружки здесь много нет. Говнища здесь есть. Валяются прокладки, куски какие-то пластика. Все будем разбирать, смотреть, досматривать. Так, перевернули. Вот в таком состоянии здесь все. Маслоприемник сняли, посмотрели, досмотрели. Ничего здесь внутри нет. Еще сейчас скрываем отражатель, снимаем насос. Смотрим, какой у нас стучит. М54 двигатель. Считаем первый, второй. Вот он. Сейчас считается. Вот у нас застучавший. Он только-только застучал. Благо в том, что остальные ни один еще не поврежден и стружки нигде нет. Выплюнула вкладыши такими, скажем, пленочками. Но по остальным пока сейчас будем разбирать все это, смотреть, какой чего. Конкретно стучит у нас второй. Вот. Все остальные стоят плотненько. Вот. Но тем не менее второй застучал. Надо смотреть. Стружки пока нет. Это очень хорошо. Хороший знак. Значит, все остальное будет, скажем, не повреждено. Это у нас М54. Это у нас получается пятый. Открутили пятый. Самый дальний откручиваем. Вот у нас вкладыш более-менее нормальный. Да, прилеты уже были. Уже прилеты здесь есть. Точки вот эти вот. Ну, не про пятый сейчас. Сейчас про второй. Вкладыши. Сварились вкладыши. Сварились.
они провернуты. Поэтому и повезло. Вот я кручу, и они не разделяются. Они слиплись. Вот они провороты. Замки срезаны. Вот. То есть здесь все произошло быстро. Разрушений пока здесь никаких не пришло, кроме шатуна. Шатун у нас пойдет в замену. Шатун у нас развернутый. Нету хона. Шатун прорезала. Шатун будем мерить. Скорее всего, шатун менять. Колено будем мерить, смотреть, измерять шеечку. Возможно, даже колено не пострадало, потому что вот я его отщелкну. Сейчас отщелкнем вторую часть. Смотрим. Колено не имеет никаких зарубов, зарезок. Вот единственное, здесь вот у нас натертость. Будем смотреть, либо уйдем на 25, либо полировка это снимет. Но это не протертый металл. Это налипшее от вкладыша. Возможно, просто заполируется. Давайте посмотрим по вкладышу. Я покажу, что это налипло. Вот он вкладыш. Вот он вкладыш. Налипло это медь, мягкая. То есть мягкая основа налипла. И выдрала, начала драть. Но не разрушила. Не разрушила. Вот он, верхняя часть. Сейчас протру. Извините, грязные руки. Машина очень грязная, двигатель очень грязный. Поэтому вот здесь тоже вот она, медная основа. Вкладыши не протертые, края только вот подтерты немножко. Ну, потому что ему некуда было деваться, ему надо было вращаться после залипания. Вот. Коленвал мы в дефектовочку посмотрим, померяем, покрутим. Шатун точно под замену. Один. Все остальные у нас крутятся легко. И сейчас разберем, все высмотрим. Итоги после дефектовки, после уже конечного разбора. БЦ от двигателя М54, это BMW E60. Полностью зачищены места у нас, которые обычно лопаются. Здесь первый, второй, третий, четвертый. Это не трещина, это вот такое как литье. Пятый. Чистенько. Все чистенько. Все. На голове, на ГБЦ трещин нет. По направляшкам проверили. Сначала клапана. Штоки клапанов все в норме. Отклонений на ни одном нету. По соточке, но это не отклонение по низам. Все. С клапанами полный порядок. Седла. Седла здесь в порядке. Это все равно будем проходить чистку седел, обработку седел. По направляшкам. По направляшкам биение на выпуске 0.35-0.40. Впуск 0.25-0.30. Все в пределах допуска. Тут очень повезло. С ГБЦ у нас только работа, только обработка, отмывка, очистка, обработка клапанов, фаски клапана и седел. Приводим ГБЦ просто в порядок. Ну, соответственно, ремонт блока ваносов в ремкомплете. Масляный насос от двигателя М54 полностью разобран, дефектован, полностью измерен. Здесь у нас фрезеровочка заводская, задиров нет. Одна потертость небольшая. На стенке. Стенка, видите, она у нас гладенькая. Все. Здесь ответная часть, крышечка, втулочка. Внутри не потертая, втулка в отличном состоянии. Тут задиров нет. Потертости небольшие, задиров нет. С насосом все хорошо. С мельницей также, с крыльчаткой также внутри все хорошо. С колесом тоже все хорошо. По плунжеру. Плунжер у нас без задиров, без износов. Он равномерного цвета, равномерного покрытия. И царапин на нем нет. Все, с насосом у нас все хорошо. Это очень радует. Основа это насос. Сердце машины насос. Здесь все хорошо. Все, насос это все будет отмываться, очищаться, проходить ревизию. С насосом проблем нет. Так, по работе над М54 двигателем по коленвалу, по дефектовке коленвала, именно конкретно коленвала. Вкладыши лежат у нас крайние, имитировали призму, мерили прогибы. Здесь у нас микрометры и концевые меры длины. Микрометры оттарированы, точно все. И промерены у нас шейки коленвала. По шатунам все шеечки выписаны. У нас номинал это с программы, с мануала. У нас 44 975 до 44 991. Это шатуны. Корни
59 971 до 59 990. У нас все в номинале. Абсолютно все в номинале. Даже шейка вторая у нас, которая шатунная, где застучал шатун, у нас она в идеале по всем параметрам. Ее только полировать. Да, полировать. Здесь очень человеку повезло. У него вкладыш прилип с краю. Вот здесь прилип с краю. И его просто крутануло в шатуне. Провернул шатун. Да, шатун уничтоженный. Но по факту все шейки в номинале. Да, мы будем полировать. Именно полировать шейки. Вот. Прогиба у коленвала нет. Даже на центральной коренной у нас 1,5 всего лишь. Допуск 3. У нас 1,5. Коленвал в идеале. Даже по вкладышам можно посмотреть. То есть все у нас в идеале. Потертости, задиров нет. Все равно вкладыши не меняем. Все равно вкладыши мы меняем. Вот. Когда это случилось, вот рядом два вкладыша, тут по центру прилетело. Вкладыш чуть-чуть тирануло. Вот задирчик на вкладыше есть. На самих шейках, конечно, этот металл намного плотнее и жестче. Тут ничего, даже следов от этих, ну, даже полосок нет. В итоге коленвал у нас в отличном состоянии. Коленвал только отправляем на полировку. Отмываем, все, и запускаем в работу. М54 по итогу. Нутромер у нас настроен. Нутромер настраивали к каждому поршню и проверяли цилиндры. Да, двигатель у нас в очень хорошем состоянии, он не гретый. Цилиндры все одинаковые. Эллипс составляет не больше 100. Идеально, что сверху, что снизу у нас и конусности нету. Двигатель в хорошем состоянии. Да, и есть остаточный хон в местах, скажем так, нагруженных. Там остаточный хон. Но делать мы ничего не будем, хонинговать мы не будем, потому что мы оставляем старые поршни. Дохонинговывать это сейчас уйти от размера, а у нас сейчас идеальный размер с поршнями. Вот. Меняем кольца, и двигатель будет отлично работать. Поврежден второй шатун, да, второй шатун у нас вышел за размеры, то есть меняем только один шатун, все остальные шатуны нормальные. Проверили масляные форсунки будем менять все, потому что нерабочих у нас 4. Одну могу допустить, она в идеале работает, вторая не дотягивает немножко до идеала. Но все равно менять будем все. Форсунки по факту здесь давали масляную просадку давления. Потому что 4 форсунки из 6 открываются уже при 1,3 бара. На холостых они льют и дают просадку по давлению. Все по итогу двигателя у нас меняем цепи, башмаки. Масляный насос у нас в идеале. Масляный насос мы просто делаем его ревизию. ГБЦ мы делаем просто ревизию. Она у нас в идеале. Клапана, биение клапанов. Все в идеале. Меняем один шатун. Коленвал полируем. Оставляем в стандарте все вкладыши. Меняем кольца. То есть тут, грубо говоря, человек приехал со стуком. Стук только случился. Вовремя заглушил двигатель, и повреждений здесь нет. Просто идем ревизию двигателя делаем. Ну, меняем один шатун, соответственно, и делаем ревизию двигателя. Все, с этим двигателем все. М54 двигатель у нас, скажем, не пострадал. Это не пострадал. Так, будем менять, заниматься масляным стаканом. И причем масляный стакан у нас сейчас... Здесь потеки многочисленные, это прокладки масляного стакана. Клапан масляного стакана у вас в хорошем состоянии. В этом двигателе в хорошем состоянии. Так что повезло, повезло.